Стихотворение «Прадедушка», автор Мосягина Любовь. Прочтет Дерябина София, 5 лет. На фотографии бравый солдат, на стелой шинели награды висят. Винтовка в руках, ежат в груди, звездочка в шапке блестит впереди. Владик был сильным и смелым бойцом, любим и слушать рассказы о нем, как родину мать от врагов защитил. Мирное небо он нам подарил. Прадедушка был советский солдат, путь фронтовой удостоен наград. Он завещал дух боевой, прадедушка наш, гордимся тобой.